Доброго здоровья, Игорь. Что ты за материал? Это ферохром, ферохром 0,25%. Содержание углерода здесь 0,25%. А хрома? Хрома во всех ферохромах содержание от 60 до 65%. Бывает до 70% ну, только редко. В основном отличие ферохромов не содержание хрома, а содержание углерода. Из mm -hmm. низкоуглеродистый, среднеуглеродистый и высокоуглеродистый. Низкоуглеродистый это от 0,05% до одного процента, один процент до 4% процентов это средний и от 4% и выше это высокого роста. Я понял. А ну стрельное, что мы побачим там по хрому? Углерод мы этим пиздюлькой не померяем, правильно? Нет, конечно. Углерод измеряется только химическим путем. Бачишь ты, 67 хром. Руки трусят как колкаши. Ок. Так что так, Хто щось знає ще про феросплави, розкажіть, нам буде цікаво послухати. Купляємо різні метали та сплави, аналіз оцінка викуп Київ. Ціни в шапці профілю, Перехід в телеграм-групу, також і вайбер. Група в вайбері. Звоніть, пишіть, завжди будемо раді до співпраці. Як купляємо, так і продаємо. Всього-всього.